Какую плиту выбрать на кухню? Всем привет! Вы на канале Чертог Мастеров. Какую плиту выбрать, индукционную или электрическую? Положа руку на сердце, надо признать, что все эти электрические модели не идут ни в какое сравнение с обычной газовой плитой. Но порой бывает так, что выбирать не приходится, газ недоступен, и тогда альтернатива остается небольшой, либо обычная электрическая плита, либо индукционная. Что выбрать в этой ситуации, материальную выгоду или пользу для здоровья? Посмотрим на этот вопрос со всех сторон. У вас есть дети? Странный вопрос, и какое отношение он имеет к выбору плиты, скажете вы. Однако в этой ситуации вопрос очень даже уместен, и вам его первым делом задаст продавец, наблюдая ваши сомнения. У обычной электрической плиты главным элементом является спираль, которая нагревается до огненной температуры и уже потом передает свое тепло кухонной посуде. А у индукционной плиты принцип действия другой. Она создает электромагнитное поле, которое в свою очередь разогревает кастрюлю. Кроме того, если вы включили плиту и забыли поставить на нее посуду, индукционка через некоторое время отключится сама. Так что более безопасной с точки зрения эксплуатации, чем индукционная плита, не найти, особенно если у вас есть дети. Вы фанат чистоты. Вопрос не праздный, ведь чистота на кухне – это не просто комфорт, а обязательное условие для здоровья всей семьи. И газовая плита, и обычная электрическая в этом плане настоящее наказание. Пища пригорает, оттереть ее от поверхности непросто, требуется время и специальные чистящие средства. Вас раздражает лишний шум? А вот тут не все так хорошо, как хотелось бы. Обычная электрическая плита совсем не издает звуков, и это нормально, а индукционная порой потрескивает, и вентилятор внутри нее может гудеть. Не громко, но потребуется время, чтобы привыкнуть к этому шуму. Вы готовы обновить свою посуду? Если вы выбираете обычную электрическую плиту, то проблем никаких. Для нее подходит та же посуда, что и для газа, но индукционка в этом плане барышня капризная. Для нее придется купить специальные адаптеры, металлические диски, которые восприимчивы к электромагнитному полю. Один такой диск стоит около 700-800 рублей. Если же вы счастливый обладатель раритетных чугунных кастрюль, то им адаптер не требуется. Проверить пригодность посуды для индукционной плиты очень просто. Если к дну липнет магнит, то посуда подходит. Вы хотите сэкономить? Индукционная плита более экономична, это факт. Но на нагрев элемента уходит намного больше энергии, чем на создание электромагнитного поля. КПД индукционки достигает фантастических 95%, а скорость разогрева посуды бьет рекорды. Так что тут даже думать нечего, индукционная плита лучше. Страшные истории про индукционные плиты. Таких историй хватает, и давайте разберем самые типичные. Индукционная плита не микроволновка, хотя многие их сравнивают. Электромагнитное поле вокруг прибора есть, но оно в десятки раз слабее, чем в микроволновке, и намного безопаснее. Так что просто не стойте над ней круглые сутки, и ничего страшного не случится. А даже если и стоять, то вреда будет не больше, чем от пользования феном. Что в итоге? А в итоге индукционная плита – отличный выбор, как ни крути, готовить на ней просто, посуда чистая, ничего не пригорает. И сейчас в продаже появились не просто индукционные плиты, а умные гаджеты, которые подстраиваются под размер посуды. А у вас есть опыт использования индукционных плит? Поделитесь им в комментариях. Надеюсь, вам понравилось это видео, напишите в комментариях. Подписывайтесь на канал и включайте колокольчик. Что, мы уже не снимаем? Заходи к нам почаще.